Утром в ржаном закуте, где золотятся рогожи в ряд, семерых ощенила сука, рыжих семерых щенят. До вечера она их ласкала, причесывая языком, и струился снежок под талой, под теплым ее животом. А вечером, когда куры обсиживают шесток, вышел хозяин хмурый. Семерых всех поклал в мешок. По сугробам она бежала, поспевая за ним бежать. И так долго дрожала воды незамерзшая гладь. А когда чуть плелась обратно, слизывая пот с боков, показался ей месяц над хатой одним из ее щенков. Синюю высь звонко она глядела скуля, а месяц скользил тонкий и скрылся за холм в полях. И глухо, как от подачки, когда бросят ей камень в смех, покатились глаза собачьи золотыми звездами с неба.